Вы против кого достали дубины? Расскажите, пожалуйста. Против кого вы достали дубины? Это тетушки, которых везли туда для того, чтобы хлопцы, которые блокируют, загнали. Я делаю заявление, что в автобусе есть оружие. Полиция не реагирует. На машинах находится оружие. Вы наших людей здесь занимались. Блять. Раскрыть Вчера. дорогу, перекрыть, забрать всех людей с здоровья.

Делаем. Но ты будь негодяй! Будь ты негодяй! И убери свою пузо отсюда! Давай. Ты Представь негодяй! Будь И твоя глубокая улыбочка очень быстро давай, уйдет с твоего лица! Давай, давай. Потому что ты преступник! Ты эти туши пытаешься уйти! И твоя вся тренированность закончится, знаешь где? подумайте, что вы в первую очередь украинцы! А потом вы еще украинцы! Еще раз! В машине есть оружие! Ваш начальник в доме, ему было сообщено это час назад. Он пытается увезти автобусы, для того, чтобы вы их не проверили. Не то а в

Не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступати. Хлопці, нормально. Ну, я журналіст, я не, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви є працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, ми ж всі українці, чому ви ховаєте?

Покажи руку. Ашни, пожалуйста. Это он, шишка, блядь, на руке. Скажи, Мне сказали, что... куда наносились удары? Что... О, удары наносились в область спины, позвоночника, в шею, в в затылок. Били, били по рукам, хотя я кричал, что у меня оружия нету, я не пришел сюда для провокации. вот избивали, ну, бессовестно просто. Показ... Ну, это показатель того, что режим Янковича еще до сих пор существует в нашей правоохранительной системе.